Всем привет, с вами я, Миша. И сегодня я хотела показать подарок мне на Новый год от школы. Вот, от родительского комитета. Это такой будильник в ретро-стиле, который может также мигать. Ну, эта штучка у него работает. Он электрический при этом. Электрический. На батарейке одной работает. Смотрите, как звенит. Сейчас покажу. Все, он уже поставлен у меня. Теперь эту кнопочку поднимаем. Слышите, ребята? Вот такой будильник замечательный. Всем пока.